Хвала Аллаху, по милости которого совершаются праведные дела. Я свидетельствую, что нет божества достойного поклонения, кроме единого Аллаха, у которого нет сотоварища. И я также свидетельствую, что наш господин Мухаммад — его раб и посланник. Да благословит Всевышний Аллах и приветствует нашего господина и любимца Мухаммада, его семью, его сподвижников и всех тех, кто искренне последовал за ним, вплоть до судного дня. О рабы Аллаха! Завещаю вам и прежде всего своей грешной душе бояться Аллаха. Бойтесь же Его и повинуйтесь Ему. Ведь поистине Аллах с теми, кто богобоязнен и кто творит добро. Дорогие мусульмане, как мы знаем, посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, прожил в этой жизни 63 года. В 40-летнем возрасте ему было ниспослано пророчество. Из этих 63 лет, будучи посланником и пророком, он прожил 23 года. 13 лет в Мекке и 10 лет в Медине. После 12 неполных лет, проведенных в Мекке в качестве посланника, за год до переселения в Медину, Всевышний Аллах облагодетельствовал своего посланника, да благословит его Аллах и приветствует. Показал ему большие чудеса. Причина этому стало то, что мекканцы и другие жители близлежащих городов начали притеснения в адрес пророка, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижников. Люди не отвечали на его призыв, и уверовало лишь малое количество. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, был очень подавлен, и грусть охватила его после смерти его первой супруги, матери правоверных Хадиджи. И в этот год, которого прозвали годом скорби, Аллах поддержал своего пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Как передают имамы Аль-Бухари и Муслим в достоверном хадисе, когда он, да благословит его Аллах и приветствует, находился около Каабы, ангел Джибриль, мир ему, пришел и рассек ему грудь, и обмыл снова сердце водою из источника Замзам. После он принес золотой таз, наполненный мудростью и верой, и опустошил его в его грудь. Потом он закрыл ее. В младенчестве в возрасте 4-5 лет, когда Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, находился у Халимы, ангел Джибриль однажды обмывал его сердце, раскрыв его грудь. Это повторилось еще раз, когда ему было 10 лет, а затем и в ночь Вознесения. Этот случай, о котором я только что говорил. Этим самым Всевышний подготовил его к Вознесению, потому что ему предстояло увидеть невероятные чудеса. Также его сердце было обмыто и в 40 лет, когда ниспосылалось пророчество. Всего это случилось 4-жды, подготавливая его и укрепляя его сердце, потому что Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, не из простых пророков. Он самый лучший из них. Его сердце самое богобоязненное, которое подготовлено Аллахом. Его сердце самое храброе из сердец его творений. Да благословит его Аллах и приветствует. Итак, посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, был перенесен в Иерусалим в мечеть Аль-Акса. Как об этом говорит Аллах в начале суры Аль-Исра. «Пречист тот, кто перенес ночью своего раба, чтобы показать ему некоторые из наших знамений. Из заповедной мечети в мечеть Аль-Акса, окрестностям которой мы даровали благословение. Воистину, Он слышащий, видящий. Аллах, свят Он и велик, прислал за ним из рая животное, которое называется бурак, возвеличивая и оказывая почет своему посланнику. Ведь в обычаях людей посылать за тем, кого любят. Отборного коня или, как в наши дни, самый лучший автомобиль, который имеется. Таким образом, Аллах для того, чтобы доставить к себе на беседу своего любимого посланника, отправил бурак. И если возникнет такой вопрос, Аллах же мог послать за ним ветер, ведь пророк Сулейман, мир ему, передвигался посредством ветра, послать за ним ангелов и тому подобное. Почему же бурак? Бурак — это животное, которое выше осла и ниже мула. Хотя остальных пророков Аллах передвигал посредством ангелов, ветра и другими способами. Нашего пророка Всевышний почтил бураком, чтобы поддержать его чудесами. Прибыв в мечеть Аль-Акса, наш пророк, мир ему и благословение Аллаха, помолился со всеми пророками Аллаха, встав впереди них имамом. Некоторые ученые утверждают, что они были там своими телами, а другие говорят, что их души были собраны там в телесном виде. То, что Всевышний собрал всех пророков за нашим пророком, показывает его превосходство над ними и что он является их господином.
Затем оттуда он вознесся вверх до 7-го неба. На 1-м небе он встретил Адама, мир ему, который поприветствовал его и попросил у Аллаха блага для него. На 4-м Идриса, на 5-м Харуна, на 6-м Мусу, на 7-м Ибрахима, прислонившегося к Бейтуль-Ма'мур, в который ежедневно входит 70 тысяч ангелов. Все эти пророки также поприветствовали его и попросили для него у Аллаха блага, мир им всем. Здесь возникает вопрос, как эти пророки после смерти молились за нашего пророка, да благословит его Аллах и приветствует? Разве они не мертвы? Нет же. Они просто переселились из этой жизни в другую, так как посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Пророки живы в своих могилах, и они молятся». Это чудо по отношению к пророкам называется му'джизат, которым Аллах наделял своих пророков. А по отношению к приближенным Аллаха это называется карамат, которым Аллах наделяет своих праведных рабов, позволяя молиться за нас, приходить к нам на помощь с позволения Аллаха, как будто они являются живыми. Потому что это чудо, связанное с душой. Ведь Аллах свят Он и велик, облагодетельствовал не только тела своих пророков, но и души. Также обстоит дело и с приближенными Аллаха. Их тела и души находятся в благоденствии. Души же не умирают как мусульман, так и неверных. Однако души праведных рабов Аллаха и души мусульман находятся в благодати, в отличие от душ неверных. Они же вкушают наказание. Этот хадис указывает нам на то, что пророки и приближенные Аллаха после того, как перешли в мир иной, с позволения Аллаха, могут прийти нам на помощь. После этого Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, достиг огромного творения Всевышнего Сидратуль-Мунтаха, лотос крайнего предела, границу которого не пересекал ни один раб Аллаха. После этого ему было вменено в обязанность совершения молитв, а именно 50 молитв ежедневно. Возвращаясь, он прошел мимо Мусы, и он спросил: «Что было велено тебе?» Он ответил: «Мне было велено совершать по 50 молитв ежедневно». Муса сказал: «Члены твоей общины не смогут совершать по 50 молитв каждый день. Клянусь Аллахом, поистине, я уже испытывал людей до тебя и старался сделать с ними все, что мог, но напрасно. Возвращайся же к твоему Господу и проси Его об облегчении для твоей общины». Он вернулся, и Аллах уменьшил это количество на 10 молитв. И так продолжалось, пока они не были уменьшены до 5 молитв в день. Однако Аллах почтил общину Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, дав за эти 5 молитв награду, как за 50. Единственный вид поклонения, который был вменен в обязанность пророку, мир ему и благословение Аллаха, без какого-либо посредничества, это намаз. Это показывает, насколько важно его совершение. Поэтому посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Тот, чей намаз не препятствует ему совершать большие грехи, не получает ничего, кроме отдаленности от Аллаха». То есть его грехи отдаляют его от Всевышнего Аллаха. Возложение намаза таким образом на нас показывает нам, насколько мы должны уделять внимание этому виду поклонения. Здесь я хочу обратить ваше внимание еще на один момент. Мы говорим: Аллах вознес его к себе. Это вовсе не означает близость пространственную, что Он, свят Он и велик, якобы находится над 7 небесами и сидит на троне, как об этом говорят ваххабиты, которые превратно толкуют слова Всевышнего и которые внесли раскол среди мусульман. Это их ложное толкование. Ведь Всевышний Аллах не определяется местом, так как место является творением Аллаха. Аллах был без начала и будет без конца. И это место появилось только после сотворения его Аллахом, а Он, свят Он и велик, был неизменен, как до его сотворения, так и после. Над Ним не властно время. Он не нуждается в каком-либо месте в пространстве. Однако мы нуждаемся в месте. Мы должны занимать какое-то пространство. А Всевышний Аллах не подобен ничему из Его творений, как об этом говорит Он в Коране. Смысл слов «Аллах вознес его к себе», Аллах оказал ему почет. Некоторые высказывают такие слова: «Даже если Аллах спустится с неба, я не сделаю это». Это очень опасные слова, чуть ли не выводящие из ислама. Аллах не таков, чтобы спускаться, подниматься и изменяться. Не подобает Ему это.
Это мы меняемся со временем. Мы стареем и умираем. Законы времени властны над нами, так как время тоже является творением Аллаха. А над Аллахом не властно ничего. Нет ничего подобного Ему. Это и есть правильное единобожие. Он не подобен ничему, и нет ничего подобного Ему. Его качество никак не похоже на качество Его творений, и качество творений также не похоже на Его качество. Единый во всех своих делах, не имеющий ни начала, ни конца, у которого нет сотоварища, царь царей, владыка всего сущего. Это и есть наш Господь, Аллах, свят Он и велик. Братья, вознесение пророка, мир ему и благословение Аллаха, и возложение намаза на него произошло в 27-ю ночь этого месяца, месяце Раджаб, как об этом сказали многие ученые, в частности, имам ан-Навави. Будет хорошо, если будем проводить эту ночь в поклонении и молитвах, прося прощения грехов у Аллаха. Ведь весь мир сейчас находится в бедственном положении. Весь мир переживает пандемию коронавируса. В прошлую пятницу также была проповедь, где говорилось, что причиной бед является совершение грехов, и только покаяние служит защитой и отпором этих бед. Одной из причин исчезновения бед является мир, согласие и взаимолюбовь между нами, а также просьба о прощении грехов. Мы должны верить в предопределение Аллаха. Это один из столпов веры. Никакая беда не постигнет людей, кроме как по предопределению Аллаха, и не постигнет она нас, кроме как по причине грехов. Это время, когда люди погрязли в грехах. Мы в прошлый раз говорили, что Аллах схватывает своих рабов наказанием, а других испытывает бедами и болезнями, чтобы увеличилась их вера. Поэтому мы должны верить в Аллаха. Мы должны быть уверены, что ничего не произойдет, минуя предопределение Аллаха. Любая беда, будь это болезнь или же смерть близкого, должна быть встречена терпением. Мы никак не можем повлиять на предопределение Аллаха. Нам остается лишь довольствоваться этим. Всевышний избавляет от беды только после нашего довольства предопределением и признания наших грехов. Мы слышали, как наш имам зачитал хадис, где говорится: «Стремись узнать Аллаха в благоденствии, и Он узнает тебя в беде». Это значит, если ты, будучи в благополучии, в счастливой и благодатной жизни, будешь покорен Всевышнему, совершая обязательное и добровольное поклонение, имея хорошее взаимоотношение с мусульманами, то и в трудности Аллах будет с тобой. Насколько ты будешь знать Аллаха в благополучии, настолько Он будет знать тебя в трудности. Это путь, который проложил нам посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Однако шариат обязывает нас предохраняться и предпринимать профилактические меры. Когда болеем, мы идем к врачам и принимаем лекарства. Их можно принимать. К тому же является сунной проведение лечения дозволенными лекарствами. Поэтому мы должны заниматься профилактикой и лечением, при этом полностью положившись на Аллаха. Эти две вещи должны всегда сопровождать друг друга. Использование причин и упование на Аллаха. В других государствах среди мусульман, хотя и зафиксированы случаи заражения этим вирусом, нам не стоит бояться его настолько. Эта болезнь поддается лечению, и люди вылечиваются. Однако, как нам кажется, на этом играют некоторые силы, намеренно раздувая эту тему в своих интересах, делая из мухи слона. Цена на нефть упала, доллар поднялся. Они делают свои дела. Простому обывателю этого не понять. В мировой политике играют еврейские игроки, которые пытаются достичь своих целей любыми средствами и способами. Этот вирус впервые проявил себя в Китае. И сейчас Китай помогает уже другим государствам бороться с ним. У них из свыше 80 тысяч заболевших коронавирусом излечились более 50 тысяч человек. Его можно лечить. Сегодня я слушал одного врача, и он говорит, что от обычного гриппа умирает 1 миллион человек в год. А от коронавируса со времени его распространения погибло лишь 2% заболевших. Это если заболели 100 тысяч человек, погибло 2000. Остальные выздоравливают. Но власть требует от нас предосторожности. По милости Аллаха, мы сегодня присутствуем на пятничном намазе и будем продолжать посещение мечети, пока нам не скажут оставаться дома. Если на то будет воля Аллаха, надеемся, что нам этого не скажут. Мы являемся верующими. Мы не совершаем больших грехов и соблюдаем гигиену.
Те европейцы, которые издевались над нами, что мы совершаем омовение чрезмерно, сегодня сами рекомендуют мыться. Эта беда ниспослана на нас Аллахом, чтобы разбудить верующих. По воле Аллаха, все неприятности, причиняемые этой пандемией, впоследствии окажутся для нас благоприятными, пробуждением верующих и приходом новых людей в ислам. И еще хотелось бы сказать прибывающим из Европы нашим соотечественникам соблюдать карантин, так как там этот вирус имеет большое распространение. Потому что карантин — это и сунны пророка, да благословит его Аллах и приветствует, путь его сподвижников. Когда Умар, да будет доволен им Аллах, ехал в Шам, и ему сообщили, что там эпидемия чумы, он не зашел туда, опираясь на хадис пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Если вы услышите о том, что на какой-то земле разразилась чума, то не отправляйтесь в эту землю. А если чума дойдет до тех земель, где вы находитесь, то не уходите оттуда, убегая от нее. Если власть обязывает нас оставаться в своих домах, то это является обязательным для нас, потому что это делается для сохранения нашего здоровья и жизни. Один из подвижников, Амар ибн аль-Ас, да будет доволен им Аллах, известный как мудрец арабов, когда разразилась эта чума в Шаме, приказал всем жителям оставаться в своих домах. На протяжении 3-4 дней эпидемия прекратилась, и люди остались нетронутыми этой болезнью. Таким образом, карантин — это путь сподвижников, и мы должны соблюдать его по мере необходимости. Да одарит нас Всевышний Аллах верой в себя должным образом. Да одарит нас Он единобожием, как подобает Ему. Просим Аллаха вложить в наши сердца любовь к своему посланнику и следование за ним, любовь к приближенным Аллаха и следование им. Просим Его даровать нам взаимолюбовь и взаимопонимание. Да избавит Всевышний всю общину Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует от всех бед и несчастий. И на этом я завершаю. Прошу прощения у Аллаха для себя и для вас.